Приветствую всех на канале Магия Песка. Мои дорогие зрители, меня зовут Ольга, и сегодня для вас я сделаю отсыпочку на такую тему. В это самое мгновение кто думает о вас? Загадайте, пожалуйста, на себя. Ни о ком думать не надо, песочек все покажет сам. Я прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас самую важную, нужную и полезную информацию. Ах, думает с грустью, с болью, с каким-то, знаете, надрывом. Мужчина думает о вас. Мужчина, который считает, что он вам не нужен. Мужчина, который в себе настолько не уверен, ну вот прям до слез, понимаете? Вот я такой, никакой, тело рыхлое, невысокий, некрасивый, не богатый, никому не нужный, да, не сексуальный. Прям какое-то у него отчаяние и боль прям у него, боль, болит, душа болит, и сердце плачет. И знаете, что интересно? Вы считаете этого мужчину симпатичным, вы считаете этого мужчину интересным. Смотрите, вы все разные, да, отсыпка общая. У кого-то отыграется, что вам этот мужчина нравится, вы испытываете к нему симпатию. А у кого-то отыграется, что вы с этим мужчиной, ну, влюблены в друг друга, да. Возможно, вы просто поссорились в сегодняшнем дне, и он где-то там в своей сторонке, в своем уголку сидит, такой весь обиженный мышонок, да, как из этого стишка, что обиделась мышка, да, написали в норку. Вот и он так сидит, как эта мышка обиженная, и слезки льет. Вот как так? Я ей не нужен. Она такая красивая, она такая желанная, она такая популярная, а я лицом не вышел, неказистый, никакой, ни сякой. Я ей не нужен. Она меня никогда не примет. Я даже не имею права мечтать о том, чтобы к ней приблизиться. Ну, если у вас просто симпатия, да, вы думаете, вот такой симпатичный мужчина, такой интересный, скорее всего, занят, да, потому что ни с кем не общается, на меня не смотрит, никаких сигналов, знаков не подает. А он, значит, по вам там умирает, да, потому что вы такая красивая, и он себе уже сам решил, что он вам не нужен. Сидит там, локти себе кусает, по чуть-чуть откусывая, да, чтобы это удовольствие боли продлить. И буквально себя накручивает на какой-то негатив. Может быть, он сам по себе такой человек неуверенный в себе, да. А может, вы настолько прекрасная женщина, девушка, да, что он такой, ну нет, эта звездочка точно не для меня сияет. Да, прям смешно. Смешно. А вы думаете, что у него кто-то есть. И никого у него нет. Он просто в себе не уверенный. Мужчина, который видит в зеркале какое-то пугало, да, вместо своего отражения. Может быть, вот как я уже говорила, да, что вы с этим мужчиной любили друг друга, либо любите друг друга, но вы поссорились, и, может быть, вы ему такое что-то сказали, что его там очень сильно задело, впечатлило, он в это поверил. Теперь он такой, ну все, это конец, я ей не нужен, она кого-то другого найдет, либо уже нашла. Я там никакой, денег нет, с меня там, как с этого козла, никакого толку, да. Я ее раздражаю, она меня разлюбила. Ну и сидит, значит, мучается человек. Еще мне кажется, что он вот что-то принимает. Может быть, он выпил таблеточку, да, вот от мигрени. А может быть, он что-то другое принимает на грудь, чтобы не так болело. Оно ведь еще больше болеть начинает. На самом деле, да, люди вот ошибочно принимают алкоголь как лекарство, а алкоголь он еще больше, да, теребит эти все чувства, разрывает душу. Ну вот такая вот грустная картинка. Мужчина, которому нужна, мне кажется, хорошая встряска, либо такой смачный пинок, такой, чтобы, знаете, в себя пришел, чтобы вся эта дурь с него высыпалась, вылетела, да. Вот что-то нужно с ним делать.
Девочки, если это симпатия и вам нравится этот мужчина, тогда просто берите ситуацию в свои руки, подходите к нему, начинайте с ним общаться, сами берите его в обороты, пошли туда, пошли сюда. Вот, он вам ответит за благодарностью, да, за вашу инициативу. Если вы поссорились, то, возможно, мужчине действительно нужно немножко больше времени, чтобы немножечко прийти в себя и бежать к вам, бежать, просить прощения, но потому что явно по этой картинке он без вас не может. Вы без него, судя по всему, можете, и можете даже очень неплохо, а вот он без вас не может. Возможно, вы менее такой впечатлительный человек, хоть вы и девушка, да, женщина, вы менее впечатлительная, больше в себе уверенная, а мужчина ровно наоборот, но впечатлительный, мнительный и в себе совершенно не уверенный. И ему кажется, что это все. Конец его любви, конец его жизни, и больше ему ничего не светит, и он самый несчастный в мире человек. Да, думает о вас, очень много думает. И думает он хорошо, ну что вы такая красивая, такая умная, прекрасная. Вот прям вспоминает какие-то вещи, связанные с вашим интеллектом, с вашими способностями, талантами, умениями, да, как на вас другие люди смотрят, как вам другие люди относятся. Вы, скорее всего, очень авторитетная женщина. У вас много знакомых, у вас много друзей. Вы в хороших отношениях, ну буквально со всем миром в хороших отношениях. А он этим похвастаться не может, да. И он все время, так знаете, думает, что она меня превосходит. Вот зачем я ей такой неудачник, если она такая удачливая, счастливая, ну, девушка, женщина, да, вот 100% она ни меня не захочет, ни со мной не захочет, и все, жизнь моя на этом закончится. Вот горемыка я несчастный. Вот как тяжело мне жить на свете, бедняжечки. Такие мысли. А может, просто напился, да, вот это все на него нахлынуло, все эти раздраи в личной жизни. И вот сидит сейчас эти пьяные сопли на кулак наматывает. А может, заболел, да. Мужчины, они ведь как болеют, они хуже детей становятся. Такие истеричные, плаксивые. Многие, знаете, уже это место на кладбище начинают присматривать, когда у них температура чуть больше, чем 37,5. Да, может быть, и это с ним случилось. Ну, тут одному лишь Богу, мне кажется, известно, что на него нашло. Но он сейчас страдает по вам. А вы такая, знаете, и не думаете об этом, и даже себе не представляете. Так, еще в это мгновение о вас думает женщина. Женщина, которая такая, знаете, завистливая и ревнивая очень сильно. С одной стороны, она вами восхищается, вы для нее прям икона, да, такая вот прям интересная, и хочется от вас брать, вас наследовать, вам подражать. Но с другой стороны, ей хочется быть и вами, да, чтобы вот занять ваше место, чтобы ее тоже там все любили, к ней так хорошо относились, чтобы она тоже была такой талантливой, умной, как вы. И вот вижу, что эта женщина, ее-то тянет к вам очень сильно, но она не знает, как ей правильно поступить. Буквально сейчас эта женщина стоит на таком распутье, да, когда вот чертик с ангелом борются, ее чертик личный, ее личный ангел, они борются. То есть какой путь выбрать? Путь добра, любви и уважения, да, либо все-таки пойти по пути зависти, подлости и каких-то коварных действий. Нелегко, нелегко. Этой женщине очень нелегко. Но эта женщина, она как-то с вами то ли по работе связана, то ли, ну вот как-то в жизни вы с ней пересекаетесь, соприкасаетесь. Она как бы сама по себе, ну, достаточно яркий человек, но с другой стороны, как будто бы чего-то не хватает. Вот не дал Бог ей столько таланта, сколько вам, столько интеллекта не дал, да, вот чего-то не хватает, мне идет. И она не пытается это все наверстать, а наоборот, вот, да, начинает там ревновать и завидовать. Кстати, у кого-то еще, вот если у вас есть свекровь, возможно, ваша свекровь думает о вас и думает о том, как так, да, вот эта девчонка, малолетка, такая вот вся выпендрежная, а у меня опыт, и мой сын ее предпочел, да как так? А с другой стороны думает, о, какая талантливая, да, какая умничка, и то знает, это умеет, и образование получила, и работает, деньги зарабатывает, да, вот такие мысли, прям разрывают ее изнутри, эту женщину. Ой, ну, жалеть мы ее не будем, да, не заслужила.
Но будем кулачки держать, да, чтобы она все-таки светлый путь выбрала, но ушла с темного пути, потому что зависть, она все-таки отравляет жизнь человека, она превращает жизнь в ад. Да, потому что те, кто завидуют, они ведь тоже очень сильно страдают, у них выгорают души. И дальше они эту зависть транслируют всякими негативными выпадами, да, и очень плохо все это заканчивается. Так, еще о вас думает представительный мужчина. Этот мужчина, он вам что-то обещал. Может быть, это не было прямым обещанием, что я торжественно клянусь там что-то сделать, да? Потому что он просто сказал, вот будет возможность, либо посмотрим, либо как там карта ляжет. Вот этот мужчина сейчас думает о том, как с вами либо связаться, либо не забыли ли вы свой интерес, да, может быть, вам уже и не надо, а он вам будет предлагать. Но вот мне идет, что ему есть что вам предложить, и это нечто, что вас действительно заинтересует. Ну, допустим, вы хотели что-то купить, пришли в магазин, не было той модели, либо не было того фасона, который вам нужен. И, например, там продавец, либо этот как менеджер магазина сказал, что вот если у нас будет, да, мы там как-то вас оповестим. Вот. Может быть, это как-то в банке, может быть, это там, не знаю, медицина, это что угодно может отыграться. Мужчина представительный, и мужчина старше. Он либо старше по возрасту, либо он должность вот старший, да, как менеджер, как управляющий, там, директор, может быть, да, такой мужчина показан. Не очень он уверен, нужно ли вам его предложение. Может быть, он поэтому тормозит и это предложение не озвучивает. Но я так понимаю, что вам очень нужно, и вы очень обрадуетесь, когда он с вами свяжется. Либо от него кто-то с вами свяжется, по его указанию кто-то с вами может связаться. Слушайте, ну слово держит, вообще молодец. Вы на него, кстати, очень хорошее впечатление произвели, когда вы последний крайний раз с ним общались. И он такой, такая женщина интересная, да, надо ей помочь. Но как бы я не вижу здесь личного интереса, я больше вижу здесь такой человеческий интерес. Просто вы интересная женщина, вы себя красиво вели, правильно вели. А мужчине это было приятно, он прям с уважением к вам относится. Ну, это прям сильный знак. Если это на работе ваш начальник, ну, считайте, что вы уже выиграли эту жизнь, потому что этот начальник вас никогда не обидит. Наоборот, будет всячески вас поддерживать и всячески вам помогать. Если это какой-то чужой начальник, не ваш начальник, ну, тоже неплохо, да, человек вам пообещал, человек сделает. Может, он вам сделает какие-то особые льготные условия, может, какую-то особую скидочку вам даст, ну, кто его знает, да, может и такое быть. Вы, главное, там не стесняйтесь, спросите, там за спрос же не бьют в нос, да, просто спросите. Вот, если да, то хорошо, если нет, ну, и так неплохо, да. Когда так мне идет. Дальше, мои хорошие, в эту самую минуту кто-то из родственников думает о вас. Не знаю, то ли мама, то ли папа, то ли сестра старшая, то ли брат старший. Но явно человек старшего возраста. Либо еще у кого-то может отыграться, что может это и не родство, но человек относится к вам как мама, как папа, как старший брат, как старшая сестра. Вот кто-то такой, понимаете, с позиции родителя на вас смотрит. Ну, либо с такой любовью родительской, да, видит в вас ребенка, ну, условно, скажем так, думает о том, что вы, вот как бы вы не попали в какую-то беду. Может, этот человек услышал какую-то историю там, про мошенников, про преступность, про какие-то опасные вещи. И почему-то про вас подумал, либо вас вспомнил. Может быть, это в вашем районе происходило, либо человек похожий. Может быть, у человека схожий, там, не знаю, имя, возраст на ваш, и прям переживает, очень сильно переживает, хочется с вами там связаться, переговорить на эту тему, дать вам там установку, ни с кем не связывайся, никуда не ходи, там, когда темно, когда ночь, там лучше сиди дома, позаботиться, хочется о вас позаботиться, предупредить о том, что вот опасность какая-то может быть. Так, дальше. Но это не для всех, я так понимаю, отыграть, но это у кого муж есть. Вот именно муж. И именно действующий, да, в действительном статусе мужа. Не бывший муж, не какой-то там, да, который себя так называл, а вот именно настоящий действующий муж. Кто замужем, девочки,
ваш мужчина ревнует, и ревнует очень сильно. Ревновать мужчина может к кому угодно и к чему угодно. Ну, вплоть, я не знаю, к работе может ревновать, к телефону может ревновать, к кошке может ревновать, к собачке, к ребенку, к родителям вашим, к вашим подружкам. Понимаете? Вот какая-то ревность. Ревность, и он сам с собой пытается как-то это все там, ну, диалогом успокоить, что ну нет, ну она же со мной, она же ничего мне не сказала, значит, она как бы меня любит. Но с другой стороны, ему то ли не хватает от вас внимания, да, вот там, ну, интима не хватает, внимания не хватает, там, нежности не хватает. Ну, то ли он сам по себе такой просто очень ревнивый человек. Вот. И у него такие мысли, вот мне не нравятся его мысли, они такие крамольные, да. Он такой, может быть, это, что установить прослушку, либо там открыть дверь, пусть кошка убежит, либо там собачка убежит. Либо ребенка там куда-то на спорт отдать, чтобы они вместе меньше времени проводили. Либо что там, с телефоном что-то сделать, повредить, чтобы она не сидела часами там, в том же ТикТоке, либо где-то в соцсетях. Да, какие-то такие мысли нездорового человека на самом деле. Но это все ревность в нем говорит, ревность. Ну и вам подсказка, мои хорошие, да, уделяйте ему больше времени, там, давайте ему больше заданий, хвалите его, когда он эти задания выполняет. Если не выполняет, то поругать можно, да. То есть нужно, чтобы он больше был задействован в вашей общей жизни, ну, либо просто в вашей жизни, да, вот, чтобы он чувствовал, что он нужен. Потому что даже если вы его ругаете, то есть вы же эмоции к нему испытываете, значит, неравнодушны к нему, как-то вам нужно с ревнивым мужем быть поосторожнее и как-то обыграть эту ситуацию. Ревность, она, как и зависть, ни к чему хорошему не приводит. Она отравляет душу и сердце человека, толкает на страшные вещи и, ну, плачевно заканчивается и для того, кто ревнует, и для того, кого ревнуют. Понимаете, нужно что-то с этим делать. Повод не давайте, либо почаще ему говорите, что вот ты самый лучший, ты лучше, чем там кто-то, ты там у меня красивее, чем какой-нибудь там красивый актер. Ну, говорите, говорите. Мужчины, они как и женщины, они тоже любят ушами на самом деле. И ему, да, внимания от вас не хватает, слишком мало. Либо внимание, ну, не совсем качественное, да, может, вам некогда, может, вы там должны работу отработать, прийти домой, там, наготовить, настирать, наубирать, и вам уже не до мужа, прям совсем ничего не хочется. Но тогда ему объясняйте, что давай, дорогой, впрягайся, да, давай там рутину семейную частично бери на себя. Тогда у меня будет больше времени на то, чтобы мы с тобой там куда-то сходили, просто посидели, там, не знаю, телевизор посмотрели, отдохнули. То есть, чтобы время было на двоих. Потому что я одна не лошадь ломовая, на себе все тащить не могу. Да, либо тогда вообще не жалуйся. Но что-то надо делать, так оставлять нельзя. Вы буквально сейчас как будто бы балансируете вместе со своим мужем на грани, ну, вот большой ревности. Да? Вот, это ни к чему. И это нужно все избегать. Так, мои хорошие, на этом у меня все. Берегите себя. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.